Приветствую телезрители, с вами Станислав Медиков. Сегодня у нас воскресенье, мы на охоте. Раскинули чучела, заставили. Уже одного взяли с налета. Наша маскировка небольшая, вон заходит. Так что не будем терять времени, мы погнали. Что ж, с полем. Улетел? Ты подбил его. Да? Упал. Серьезно? Да. Сейчас возьму. Так, запомнил, где упал? Нифига себе. Далеко упал. Ага. Ну что, с поля? Спасибо, спасибо. Ощущение, что упал, шею свернул, блядь. Кстати, все возможно. А я думаю, не взял его, смотрю, он полетел. Так я смотрю, вроде летит. А тут куст потом. Шик. Вон одиночка идет. Прямо над нами. У нас по центру на 12 часов. Пикирует, заходит слева с тебя. Ну. Стая большая. Да, они вот там как раз над полем кружатся, потом заходят, там одиночками отбиваются. Высоко. Вон, пониже идут. Парочка. Да. Высоковато. Над нами летит. Прям пикирующий. Че, подбил? Что-то крутит. А вон сзади тройка еще. Ладно. Сидим. Ну. Блять. Подсолнух. Ой, там под проводами он стоит, прилетает. Идет, кружится. Ты не взял? Прям над нами еще пойдет. Ты промазал? Мы в одного. А, в одного стрельнул. Ну, зато наверняка. Так, только я не запомнил, куда он упал.
никто не гоняет, сидит на поле, кормится, блин. Можно, конечно, так вот через поле прийти и там поднять вот стой. О, один заходит. Далеко. Или вынос маленький, большой сделал слишком. Купил. Это все вправо, вправо, вправо. Далеко. Сука. Давай я, наверное, схожу, посмотрю, если он прям там на сухом кормится. Может, лучше перебежим, пока еще 2,5 часа есть. Потому что здесь что-то не особо в этом месте. А нету его в полях. Он весь срывает сейчас с деревьев. Да, он сейчас с деревьев весь срывается оттуда, с тополей, с высоких. И начинают летать. А в полях он нигде сейчас еще не кормится, не сидит. Может, уже покормился? Ну, как бы, вон справа двойка. Да нет, должна стая быть нормальная. Они не могут так быстро нажраться. Справа. Прямо. Вроде кружат. Один заходит. Мне кажется, наверное, чую, что дождь будет, но, наверное, Убегает. ну, как бы, да, попрятался, наверное, в это. Мне сегодня что-то писали, что, типа, в 9 часов вечера дождь будет, но я не знаю. Может, он поэтому раньше сегодня вылетел кормиться. Чтоб голодным ночью не остаться. Вот он летит и не останавливается. Ну да. Он далеко слева. Есть, молодец. Если долго мучиться, что-нибудь получится. А? Если долго мучиться, что-нибудь получится. Его, кстати, заинтересовало. Он снизился. Вот, отлично. Хотя бы так одиночку пострелять. И прям. Можно тут встать. С этой стороны. Не знаю. Там гоняют, тут гоняют сейчас. Там, походу, с подхода идут, просто стреляют. А может, на поле сели. На вечерку как раз пришли. Но если они там с той стороны будут хотя бы на вечерке стрелять, если они там также с подсадными, то они хотя бы будут кружиться. Это хорошо, когда стреляют со всех сторон. Да.
А он увидел сначала стороной пошел, а потом обратно закружил. Мне кажется, проще сесть и в подсолнух. Сейчас не жарко. Даже вот сюда просто с краю сесть. Чего, они ветра испугались, что ли? Перестали летать. Ветром прибило. Сели и сидят. Наверное. И сзади прибило. Вон слева. Ранебойный. Разрядил обстановку. Да. Вон слева стреляют, сзади точнее. О! Ой. Надо это горлицы пролетели. Надо садиться. Наверное, в этот подсолнух. Вон еще двойка. Мы здесь как на ладони сидим здесь, отдыхаем. Подсолнух. Да. Справа от тебя идет. Да ёпты. Справа. Горлица. Вон, кормится сзади нас. Полетел. Присядь, присядь, может зайдут. На тебя заходит. А чего он там сидел? Стаю согнал.
Слева. Мне кажется, вдоль поля можно прогуляться чуть-чуть. Если он там сидел, кормился, и потом поднялся и взяли, я думаю, там дальше тоже он будет сидеть. Может, давай сходим? Сходим. Все равно особо не летает. Там идешь. Да можно вместе, можно одному. Одному здесь стоять, может здесь и будут заходить. То он обычно крутится и заходит. Прямо заходит на меня. Блин, надо было бить, наверное. Вы заметили? А так хорошо, четко заходили, блин. А куда он тут скувыркнулся? Немножко сменили тактику. Чучела плохо реагируют. Летают с той стороны. Переставляться неохота. Товарищ. Дальше он стоит. Погода не совсем летная. Сильный ветер, дождь капал. Он это не любит. Очень долгий промежуток был времени, что тишина. Потом вроде прилетают, но не такие большие стаи. Когда подъехали, подняли стаю штук 200. Она вот полетала, покормилась. Это она кормилась раньше времени. На том поле, здесь есть и негде. На пшеничном. Где-то просвистел. Время доходит 6 часов. В принципе, охоты остается совсем немного. Летит. Ходом. Да ёпрст, добил. Где-то упал. Еще бы теперь его найти. Куда он рухнул. Вот он. Вот он.
Просто заметил его. Да, чё ж я не стрелял-то, надо было бить его. Четко шел через кусты. Я уже вторую одиночку видел. Прям над чучелами. Я одну проморгал, да. Вторая только слышу, как крылья свисят, повернулся, а он уже там за кустами летел. Ага. Иди там сейчас. Он шуст, блядь, вылетел. Я ему в разрез стрелял, а он... Ну что ж, наше видео подходит к концу. Наша охота. Как вы, Виталий? Вот, отлично. Взяли. Раз так якоря взял. Взяли 10 похерей, 2 горлицы. Так что не зря приехали. Хорошо провели вечер. Посидели, отдохнули. Яхер плохо реагировал на профиля. Охоты еще будут. Когда семечко дозреет. Так что всем до скорых встреч.